Вот все дорожки в монастыре вот такими красными линиями очерчены, чтобы люди находились друг от друга подальше. И завтра будет служба. Вот, ну так как-то грустно, а с другой стороны очень хорошо, когда мало людей и красота такая вот небывалая. Это школа их. Тут учат кулинарное дело, потом воскресная школа. А вот там вдали домик, в котором Игорь батареи валил. И вот этот купол, который, по-моему, Алексей подарил, этот купол... А, нет, он колокол подарил, а колокол там, на колокольне.